утра в лесу грибной дождик пошел. Ровный, тихий, теплый, долгий. После него из земли сыроежки выскакивают в розовых шляпках. Боровики вылезают, рыжики, маслята, грузди, мухоморы, светофоры. Очень любят такой дождик грибы. А заяц Коська и ежкирюха не очень. Земля мокрая, листья мокрые, трава мокрая, бегать тяжело. Сидят они под елкой, обо всем переговорили, скучно становится. Давай загадки загадывать. Сначала ты мне, потом я тебе. А кто не отгадает, э, тот пусть поляну пробежит и назад вернется. Давай, давай. Я загадки знаешь, как отгадывать умею? Раз и готово. Только сначала ты загадывай, а я потом. Ладно, вот отгадай. Тысяча иголок, длинная рука, пыль сметает с полок, копоть с потолка. Знаю, знаю. Это ты про себя загадал. У тебя иголки. Нет, не отгадал. Откуда у меня длинная рука? У меня лапы короткие. Это домашняя щетка на длинной палке. Правда, проиграл я. Я только про иголки помнил, а про длинную руку позабыл совсем. Разве все сразу запомнишь? Ну, побегу. Перебежал заяц полянку, вернулся мокрый, шерсти вода течет и обидно ему, как это он так промахнулся, говорит ежу. Первый раз, каждый ошибиться может. Давай вторую загадывай. Ладно, вот узнай, кто это. На живом пригорке острые иголки. Едет на пригорке сыроежка к норке. Отгадал, отгадал, это домашняя щетка. А как домашняя щетка в лесу очутилась? И почему на ней сыроежка едет? Не знаю, может какой-то мальчишка щетку принес, а сыроежка на ней сама прокатиться захотела. Опять проиграл ты, это загадка про нас. Ежей, мы на иголке грибы накалываем, домой носим, сушим и в запас храним. Снова пришлось зайцу Коське бежать, и не хочется, а надо. Слово дал – держи. Вернулся, промерз малый, но радуется. Теперь я тебе, ешки-рюха, загадку загадаю. Придется и тебе побегать, а то все я, да я. Вот слушай, зимой бел, летом сер. Не осел, не козел, а капусту съел. Так это ты, заяц Коська. На зиму линяешь, белым становишься, больше всего на свете капусту любишь. И как это у тебя быстро получается? Ну ничего, придется сейчас и тебе голову поломать. Слушай, с хвостиком и гладкая, желтая и сладкая, шоколадки вроде, а растет в огороде. Хм, да тут и думать нечего. Что в огороде растет? Свекла, редька, огурцы, мак. Тыква, редиска, укроп, капуста, картошка, кукуруза, бобы, фасоль. А что желтый с хвостиком для вас, Зайцев, слаще шоколада? Морковка. Верно. Не хочу я больше загадать догадай играй. Ты все знаешь, а мне по мокрой траве бегать приходится. Вот придумаю я хитрые-прихитрые загадки, тогда опять приду, ладно? Ладно. После этого Заяц Коська недели две по лесу один бегал и все бормотал. В небо выкатился сыр, лук и поле осветил. Белые овечки отразились в речке, Пить не захотели, с ветром улетели. Ни рыба, а плавает, не дровосек, а деревья валит, Не плотник, а дом построил. Много придумал хитрых загадок заяц Коська Про месяц, дятла, звезды, облака, бобров. Радовался, вот так пойдет дождь, Заставит он ежа Кирюху по мокрой траве бегать. А дождя все не было и не было.